Моє вітання усім глядачам телеканалу Скіфі. Я дякую, що сьогоднішній вечір ви проводите разом з нами. Ну а якщо так, то всіх вас запрошуємо до вечірньої студії. Спеціалісти кажуть, що приблизно 70-80% бізнесу сьогодні через систему оподаткування, яка працює в Україні, входять в тінь. Для того щоб їх вивести, треба змінювати багато, але. Дехто каже, що для цього багато не знадобиться. Отже, що саме треба зробити, щоб наші підприємці виходили з тіні, а значить поповнювали державний бюджет. Ми будемо говорити з нашими гостями. Мені дуже приємно представити. Сьогодні до нашої студії завітав Сергій Рибачок, директор товариства з обмеженою відповідальністю АМЛТ, член обласної ради асоціації платників податків України. Добрий вечір. Добре. Сьогодні до нашої студії ми запросили старшого викладача Херсонського національного технічного університету, спеціаліста із податків питань у нас сьогодні в студії Лариса Калінушка, і до нашої розмови сьогодні приєднався і голова обласної організації народного руху України Павло Гавриш. Добрий вечір. Вітаю. Я не випадково почала нашу сьогоднішню розмову з того, що от спеціалісти, експерти дають такі дані, що десь приблизно 70 70-80% усіх підприємців, от саме через ту систему податкування вимушені йти в тінь. Але от зокрема пане Сергію, переконане, що можна вивести наші наш бізнес із тіні і тим самим поповнити наші бюджети. Яким чином, от ви на останньому з'їзді асоціації платників податків, ви запропонували таку концепцію декриміналізації ПДВ, так звані 10 кроків. Ну, якщо на перший погляд не так і багато, 10 кроків. Але я розумію, що за цими кроками лежить дуже багато роботи для того, щоб цю мрію зробити реальністю. Що це за кроки? Ви знаєте, ми їх озвучили вже на... Давайте ми нагадаємо. На... Ми будемо нагадувати Значит, нашим длядачам. озвучували 10 цих шагів, які повинні привести в першу чергу до бюджету мінімум 400 мільярдів гривень. Вот, и для этого э, особых усилий э, связанных с какими-то изменениями кардинальными не нужно делать вот и эти 10 шагов были связаны с э, в первую очередь изменением системы адми администрирования ндС мы, работая, благодарен Павлу Санчу за то, что у нас появилась такая возможность общественного обсуждения вопросов и декриминализации всей экономики. И Ларисе Витальевне за то, что мы, обсуждая сегодняшнее состояние, перспективы, пришли к определенным тому заключениям. Я бы, скорее всего, сейчас вот предоставил бы слово э, Ларисе Витальевне, потому что она больше познакомилась с нормативными документами, которые уже за последние три недели э, были поданы в Верховный Совет. А потом раскрою уже вопросы. Ну, давайте, давайте, пані ну, но... Ларисе, вот, если говорить про те документы, вот, которые сейчас на розгляді Верховной Ради, чи враховані там те кроки, которые пропонуете вы? То, что, я знаю, Сергей Анатольевич разрабатывал уже три года, концепцию 10 шагов пополнения бюджета, и, как правило, больше даже местного вот, и государственного бюджета, и администрирование налога НДС. Там, в принципе, можно сказать, за основу взято это администрирование НДС, это введение НДС счетов, но Сергей Анатольевич предлагал введение счетов казначейства, они уже там есть, не нужно ничего дополнительных расходов государственных, не нужно никаких законодательных изменений, то есть изменение инструкций. 1 августа в Верховной Рады был принят закон об изменении в налоговом кодексе, ну, по разным налогам, в том числе и по администрированию НДС. В принципе, как бы говорим об одном, об администрировании НДС в электронном, но суть совсем другая, абсолютно другая. То есть Сергей Анатольевич предлагал на базе казначейства уже созданного, это банк государственный, созданный для учета НДС, и как там проводить и, уч... и обязательства, и кред... ну, то есть возмещение НДС. Тут немножечко, как бы, на мой взгляд, ну, как немножко извращенная тема получается, что создается абсолютно новый банк, который к обминам уповноваженный, что это за банк будет, кому он будет принадлежать, кому будут принадлежать деньги. Эти деньги, которые будет плательщик, там открываются эти счета, те деньги, которые плательщик будет туда ложить, они автоматически государством списываются, то есть и эти деньги уже плательщику не принадлежат, вот это огромная разница. Вот. Ну и, значит, на мой взгляд, как бы так все описано легко, красиво, все это автоматически открывается, автоматически все это работает, вот, и очень бы, У ну, вас лякает то, что так легко все ну, очень в дуже, дуже. По-перше, что, знаете, нема ответственных, кто это сделал, кто при кто ответственный за эти изменения, которые войдут значит, в действие с 1 января? Вот. И очень я бы хотела Сергею Анатольевичу задать вопрос, как человек, который три года корпел над данной вот концепцией. И вот, вот у Сергея Анатольевича мне это очень нравится. Там действительно это все гармонично, и действительно деньги поступают в бюджет, реально. И они не замораживаются, и предприятие может ими пользоваться, и инвестировать, и в оборотные средства, и так далее. То есть, э, Сергей Анатольевич, расскажите, пожалуйста, подробнее вашу концепцию. Ну, я Систем. вот, Зачем у, учитывая, что с момента выступления на съезде, до сегодняшнего дня, есть уже то, что вы сейчас перечислили, я бы прокомментировал с позиции реального бизнеса, как это отразится с 1 да. января, если да, это… Да, да. Я это называю закон. сейчас, мы не будем бить колокола и не остановим это. Почему? Потому что для всего бизнеса, который является плательщиком НДС, особенно для предприятий, которых не так много еще занимается производством, служится такая картина, по закону, который в первом чтении принят на 1 января. Будут, значит, учтены все остатки, материальные остатки, а у предприятия они всегда есть, и они будут обложены налогом на добавленную стоимость. Даже бывший министр Клименко сейчас да. бьет, угу. он в этом в всех мэрежах да, он бьет колокола, что как же как же так, то есть извращается вообще сама суть налога на добавленную, администрирование, сам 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 закон о налоге на добавленную стоимость. И таким образом, по моим подсчетам, если сегодня готовится окончательное умерщвление всего бизнеса, именно производства, это произойдет с 1 января 2015 года, потому что шестая часть от всего ВВП на 1 января, даже с учетом того, что у тебя в прошлом году был сформирован налоговый кредит, то есть ты уже за это заплатил, ты эту же сумму должен будешь либо в рассрочку, либо сразу же заплатить бюджет. Причем бюджет не казначейства, а в какой-то эфемерный банк, о котором еще Но никто не даже знает. Вы против выступаете цього, против этого банка. Вы наполягаете на том, что эти рахунки мают открыты. Нельзя, нельзя выступать против того, чего нет. Этого нет. Но если не дай бог, а, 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 его, а его должны создать. Вопрос, кто он якобы будет являться структурой Нацбанка. Его будут создавать. Для создания банка, любого банка сегодня нужно примерно около ну, 20 миллионов евро. Это уставный фонд должен да, быть. Это да. раз. Для того, чтобы этот банк учел и открыл счета всех субъектов предпринимательского действия, ну на минуточку, в, Херсон, в Херсонской области их примерно 3000 человек. Ну как, вы счет когда-то в банке открывали? Ты идешь, ну, нотариально есть. карточку оформляешь, договор составляешь. А если я не подпишу этот договор? А если у меня не устраивает? То есть, получается, насильно кто-то уже определил, как должно быть. Так быть не должно. Поэтому это одна из проблем. И вторая проблема. Там в законе прописано, что некий финансовый аудитор, который будет следить за электронными накладными, он имеет право с твоего расчетного счета списать сумму, которую он посчитает нужной, или ту, которую посчитает, что ты не заплатил, списать ее в этот же банк. А попадет из банка в бюджет. Вот я честно вам скажу, вот я предположим, кто буду. буду да, не вот не кто, известно, будет, а кто будет учредителем? Кто будет учредителем? Нацбанк. Но Нацбанк это не операционный банк, есть казначейство. Зачем создавать банк? Казначейство создано из каждом районе. Да? То есть чего проще? В казначействе и модель, которую мы предлагали, вот из 10 шагов, почему именно 10 шагов комплексных? Потому что у нас нельзя рассматривать отдельно вопрос НДС, нельзя отдельно рассматривать налог на прибыль, нельзя отдельно рассматривать подоходный налог. Почему? А потому что в новом обсуждении нормативных документов, вот премьер говорит о том, что мы должны сегодня еще отдать на места, собирайте налог на прибыль. Берите, вот, собирайте налог на прибыль. Это вот будет теперь вашим доходом, а, вот. То есть раньше был А вопрос, налог, а есть. вопрос, а вопрос налог на прибыль собирать. У нас убыточные предприятия, и почему они убыточны? Никто не анализирует, и никто не берет. А будет ли с этого вот региона та сумма, которую они хотят увидеть от налога на прибыль? Ее никто не хочет видеть. То есть ее нет. Если убыточное предприятие, оно не платит налог на прибыль. Оно не может платить э, э, эту прибыль, значит в бюджете не будет денег. Подоходный налог с чего платится? Подоходный налог платится с единицы, с, ду, с души. Вот она работает, получает заработную плату. Не работает, не получает. Соответственно, чем меньше людей работает, тем меньше подоходный налог. И у нас получается платить нечем зарплату учителям, нечем платить зарплату медицинским работникам, потому что его сегодня по новым нормативным документам, которые хотят провести, их отдадут в центральный бюджет содержать эту категорию людей. Супер. Ну, то есть, если уже мы не содержим эту категорию людей сами, то почему-то центр, в который все налоги туда-там собираются, он сможет это содержать. Скажіть, будь ласка, от ви пропонуючи свої 10 кроків, ви казали, що не треба змінювати законодавство і в принципі функції податкових органів вони незмінними лишаються. Я... От при такому варіанті розвитку подій, то які функції будуть покладені на податкові органи тут у нас в місті, в районах? Смотрите, там ну так як хочуть зробити і так, як предложено ну, нашій групі, яку я представляю в рамках концепції, вот, я взагалі не сторонник кого-либо міняти. То есть вот как есть, людей менять нельзя. А вот условия, в которых люди работают, их поменять нужно. Какие условия нужно поменять? И где? Ну вот, и в какой точке происходит изменение условий? Если мы берем сегодня в комплексе налог на добавленную стоимость, подоходный налог и мы хотим чтобы у нас бюджеты были самодостаточные то мы должны подойти к вопросу а с чего он будет самодостаточным где база обложения значит нужно создавать рабочие места нужно сохранить те рабочие места которые были при каких обстоятельствах создаются рабочие места тогда когда есть длинные деньги в банках и недорогие деньги, потому что я и на прошлой передаче, и сейчас говорю, все, кто слушает нас, они знают, что у нас ну, процентная ставка для э, сегодня коммерческих операций 26-30% годовых. В мире таких процентных ставок нет. Полтора процента, два процента, три процента в Америке это катастрофа для бизнеса процентная ставка. А у нас 30 процентов. Скажите, это значит, мы богаче американцев, если можем выдержать такие процентные ставки. Но э, почему это происходит? А есть ну, определенные цепочки, при которых это будет происходить и, и приводить к результату отрицательному. А мы предложили, если мы сегодня вводим налог э, СПД счета и будем их учитывать на казначейских электронных счетах, и только то, что положено с этого счета, будет в, с казначейского. СПД счета уходить в бюджет. Вот принципиальная разница от всех, кто либо, когда-либо предлагал администрировать и контролировать не процесс, а деньги, которые приходят в бюджет. Так вот, концепция она о деньгах, а не о процессе. А нам предлагают контролировать процесс. Вопрос, процесс ради процесса, он хорош, но на все тоже нужны деньги. Если мы сегодня предложили контролировать деньги, то я гарантирую в рамках концепции, готов это осуществить в течение 9 месяцев, при особых полномочиях в бюджете будет 400 миллиардов гривен. Поступлення налогу на добавлені стомісті, навіть в тому віді, в якому зараз економіка знаходиться. Ну, дивіться, у вас є готова концепція, да в принципі є люди, які підтримують от громадськість, представники якої сьогодні у нас є і бізнес-патрібізнес і підтриму. Да. То чого нам не вистачає для реалізації цієї ідеї? От ви називаєте такі приклади, що виявляються українці набагато багатші ніж жителі тих же сполучених штатів Америки, і оці нововведення, оці зміни, які в принципі покликані для того, щоб покращити нашу систему оподаткування. насправді виявляється все навпаки ну э, можна додати тут вот, например, э, экс министр Клименко Александр да вот он сейчас бьет во все колокола и данную систему вот он уже все-таки как бы э, как-никакая величина какая-то да и к нему могут приструшиваться правительства. то э, и он рассказывает что это будет э, была про, -про это будет финансовая разверстка. В данном случае. Вот Сергей Анатольевич очень интересно комментирует, да, но вы можете сейчас вот... Ну, как э, в прошлом... Почему и... финансовая.. Как да? в прошлом историк, если вы помните историю 17 года, революции 17-го года, то после 17-го года был элемент раскулачивания, да, то есть когда у состоятельных, работоспособных крестьян забирали зерно. И их просто уничтожали, их высылали в лагеря, но государство получало первично хорошую сумму денег ну или э, продуктов, и могло удержаться. У нас произошла революция. Значит, э, зажиточными крестьянами в этой стране являются фермеры, частные предприниматели, частный бизнес. Что можно сделать? Ну, зерно забирать его и так, но ну, оно лежит на элеваторах, его не, не успевают отгружать. Вот. А вот деньги нужны сегодня всем. Где их взять? У тех, у кого они есть. У кого есть деньги? У легального бизнеса. Я представитель легального бизнеса. Но. Э, чтобы сегодня быть представителем легального бизнеса, это очень дорого, это очень дорого. Так вот, если мы сегодня говорим, вот мы уходим от этого вопроса. Мы сегодня говорим о чем? Введение СПД счетов за, должно производиться технологически за три месяца до текущего календарного года, как минимум, либо любого квартала, на который государство определяет точку отсчета в казначействе должно это учитываться. Если это не так, то это будет огромная проблема. Если это так, то будет и автоматическое возмещение. При всем при этом мы не меняем закон. Закон менять не надо. Я эти 10 концептуальных позиций отрабатывал с позиции, что ни один нормативный документ в стране не меняется. Инструкция, да, корректируется. Инструкция – это документ ведомственный. Второе. Обязательным в этой стране должно быть с 1 января декларирование всех доходов физических и юридических лиц. Причем без права задавания вопроса, откуда у тебя что взялось. Почему? Ну давайте, вот мы сейчас будем разбираться, куда делись миллиарды, которые семья Януковича вывезла за рубеж. Мы их не найдем, так же как не нашли деньги Лазаренко. Уже прошло более там, 12 лет. Ни денег, ни Лазаренко. Процесс идет, а, -а, а здесь ничего не появилось. Зачем? Давайте обнулим эту ситуацию. Вот она зависла, обнулили. Неважно, откуда ты взял, но как только ты задекларировал, ты должен на следующий месяц, именно в Украине, на период где-то от 5 до 10 лет, не применяя никаких криминальных санкций, ты должен каждый месяц подавать декларацию. Все. О чем? О доходах своих и о расходах. Почему? Если мы сегодня считаем, что у нас в тени... 50%, вы назвали сумму 70%, подтверждает академик Гейтс, и несколько раз был на его выступлениях, до 90% в тени. Тогда предполагаем, что если у нас бюджет сегодня 400 миллиардов, там 396 миллиардов бюджет всей страны, да, то если в тени половина, то сколько у нас не в бюджет не попадает в бюджет 20 примерно 200 или ну, там 170 миллиардов это я это разумею ваше вот, э, для этого этих... для этого нет так еще следующее и мы вводим сегодня институт в нашей концепции автоматически вот в один в один период а еще не прямые методы определения ваших доходов и расходов. Поскольку сегодня мы с вами имеем счетчики в автомобиле, счетчик воды, газа, света и так далее, поскольку у нас заработная плата у всех, у вас в том числе и всех сидящих, она не соответствует тому, как вы живете, она всегда будет отличаться минимум в два раза. У нас редко кто декларирует свои доходы. Тогда... Задача инспекторов, которых мы не меняем, она будет перетрансформ... Ну, мы трансформируем понятие налогового инспектора в инспектора налогового Социальный инспектор, его право будет прийти к каждому из нас в квартиру без права заходить и предложить помощь по составлению декларации. Плюс у налогового инспектора на сегодняшний день, в наше время, у него в компьютере по коду АКПО есть все ваши доходы и ваши расходы. И ему нетрудно составить, так же как и для юридических лиц, как составляются сегодня налоговые накладные. Ты составила, у него в компьютере она уже видна. То есть ума большого не надо составить, сколько я должен заплатить бюджет. Точно так же и у нас с вами. Но поскольку вы сегодня тратите в два раза больше, чем зарабатываете, это правда. Вот, вот всем вот сейчас смотрю, всем говорю, все сегодня в городе, и в области, и в Украине зарабатывают минимум в два раза больше, вернее, тратят в два раза больше, чем зарабатывают. Если кто-то скажет, что это не так, вот пусть сейчас вот придет в студию и ударит мне там кирпичом по голове, это правда. Тогда у нас не обложена подоходным налогом определенная сумма денег. Какая? А давайте посчитаем. Херсон, у нас 300 тысяч человек работает в Херсонской области. 3000 гривен в среднем, заработная плата по статистике 2700. Возьмем 3000. 3 на 3, сколько получается? 90 миллионов гривен. Умножьте на 12, это 900 миллионов гривен. Они не обложены. Сколько у нас подоходный налог? Подоходный налог 15%. Предположим, что у нас... 1 миллиард, значит это 150 миллионов поступят куда? Бюджет города, поселка и так далее. Только у нас следующий вопрос. А как это будет делаться? А это произойдет за квартал. И за квартал, почему оно произойдет? Потому что если вы не захотите, чтобы вам налоговый инспектор составил декларацию, скажите, до свидания, я сам. Делай сам, но если ты ошибешься, на следующий месяц придет налоговый милиционер и скажет, ошибочка у вас вышла. Но у него не будет права не будет права в течение 7 лет применять криминальное наказание. Он подскажет, что вы не учли Но вот это. Вы я поясню это. Я понимаю, чему до этого процесса подключается громадский. Это, это просто. Это, це все просто. Это только Это касается каждого из нас. Нет, так правильно. А вот вы сегодня, вы сегодня выходите на улицу, тебя ямы не делают, грязно, не убирают. Вот мэр, прекрасный человек. Был прекрасный человек, прошлый мэр. Вот вы будете мэром, будете прекраснейшим человеком, но когда общественность будет говорить за яму, вы скажете, ну, вот смотрите, у меня вот либо сейчас учителям отдать зарплату, либо яму я буду заделывать. А, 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 а тут раз вам информация, а тут еще закрылся, еще одно предприятие закрылось. То есть из того официального поступления даже это не поступит. Коммунальные предприятия ваши, они убыточны, потому что они созданы для того, чтобы приносить прибыль, а для того, чтобы содержать определенный круг людей. Вот таким вот образом. И вот если мы сейчас находимся в этой студии, область точно так же, у нас дефицит области 3 миллиарда гривен, а содержать вот это все, это же общественное телевидение, да? Ну, дивите, оно дорогу. должно за счет чего-то содержаться, оно должно за счет бюджета. А теперь давайте посмотрим концептуально к одному из вопросов концептуального, а я категорически против, либо власти советов либо их надо убрать кстати об этом уже правительство начинает думать либо э, этих самых власть наместников президента то есть у нас должен быть один человек пусть будет глава областного совета но тогда иванов иван иванович он отвечает за все что происходит здесь и вот когда мы персонифицируем ответственность ну на каждом э, ну этапе Ну, тоді, якби. Как бы, чому у нас діні? Іван Іванович, а, а Иван чому у нас нет денег? Я хочу запитати от представників громадськості. От е, народний рух України так, він підключився до цього процесу, напевно, усвідомив, усвідомивши його важливість. Інші партії, інші громадські організації, як реагують на це? Чому ви разом йдете в цьому процесі? Справа в тому, що я не можу віддати за інші політичні партії, я можу сказати за народний рух України. Е, в зв'язку з тим, що ситуація в державі така у нас досить складна і непроста. І кожен із нас шукає виходи. Чи в одному випадку буде один вихід, в другому випадку другий вихід. Але для нас, як для організації, головне не для того, щоб хтось мав окрему вигоду, а вигода мала вся держава. З самого початку наранурку, до речі, вже буде 25 років в цьому році, і це. Верховна Рада при таку постанову, і ми, от якби, знову започатковуємо зміни в державі для того, щоб ми побудували зовсім іншу державу, де люди, які є фахівцями з, певш, з певного напрямку, не просто декларували, що от це хорошо. А але коли питають, а ви це зробите? Ну ви знаєте, не вистачає, не вистачає спеціалістів, немає забезпечення і так далі. Ми шукаємо тих людей, які знають проблему. Знаєш, їх вирішення і можуть персонально відповідати за цей напрямок. Хто ще у вашій команді сьогодні? Ну, у нас є ще. Ми поступово будемо розкривати наші кадри і е, поступово. І ми не говоримо, що там у нас беремо, так, закритий клуб, який, і ми ні, ні, нікого не запрошуємо. Тому е, наша організація, обласна рація народного руху, запрошує всіх, хто вважає, що сьогодні він знає. Певний галузи и знает проблемы, и знает шляхи вы и кроме того, он может отчёлить и цей напрямок. Мы, учительник же е. Да. смотрите, Васанч, ну, да. вот я благодарен все-таки вот правильный вопрос. Когда произошла вот революция, Майдан, события февральские, да, все требовали переформата, ничего не изменилось. Почему? Потому что никто не может взять ответственность на себя. Вы готовы брать на себя виталий за результаты? Я, и... я, объявил, я объявил и объявляю сейчас вот в студии об этом. То есть, и повторю тезу Черчилля, что всякий может разработать генеральный план наступления войны. До момента, пока ему не нужно возглавить осуществление этого плана. В данной ситуации план реальный есть. Я готов личную ответственность взять на себя и осуществить это максимум за 9 месяцев. Причем беспрофицитный бюджет будет и в области, и в государстве. Для этого мне нужен ряд полномочий. Ряд полномочий я озвучил на съезде. Но я не собираюсь это делать бесплатно. За вот эти изменения, которые сегодня в первом чтении Верховный Совет принял в налоговый кодекс mm -hmm. налоговый кодекс который принимала правительство азарова заплачено более 200 миллионов долларов этим самым аудиторам прайс купер и другим эрнстин янг они разрабатывали это почему я должен работать бесплатно но я хочу один процент от профицита бюджета после того как он будет выполнен, чтобы он поступил на мой расчетный счет все это будет оплата того труда и той группы, которая работала. Но потом, когда это состоится, это честно. Вы же не будете возражать, если у вас будет зарплата в три раза выше, и, мне, и мне поступит 4 миллиарда гривен на мой расчетный счет, вам от этого плохо не будет, и никому плохо не будет. чому їм ми заплатили, а мені ви заплатити не можете? Тогда ну, я, я готова вашого імені нанятися на роботу і раз озвучили і ті кроки, які треба зробити. И, в принципі, спеціалісти <как> мають розуміти, що вони в принципі не складні. Треба готовність і, напевне, готовність брати на себе відповідальність за результат. Ми вичерпали час в ефірі. Можливо, не все стигли сказати. Можливо, варто зустрітися ще раз. Все одно я вам вдячна. І я думаю, що глядачі, які почули сьогодні пропозицію пана Сергія, можливо, дехто і долучиться до цього процесу. Нагадаємо, сьогодні спілкувалися із Сергієм... Сергієм Рибачком, це директор товариства з обмеженою відповідальністю АМЛТ, член обласної ради Асоціації платників податків України в Херсонській області. У нас в студії була Лариса Калінушка, старший викладач Херсонського національного технічного університету, експерт із податкових питань. І ми сьогодні спілкувалися із Главой областной организации народного руху Украины у нас в студии был Павло Гавриш. Я дякую гостям в студии, дякую. дякую нашим глядачам. На сегодня это все. До следующей встречи. Спасибо.